Всем привет! Да здравствует пора новогодних видео! Как вы уже знаете, перед каждым праздником, а особенно перед Новым годом, идет просто глобальный процесс подготовки. И сегодня мы с вами посмотрим, кто и как готовится к этому дню. Кстати, обязательно пишите в комментариях, а у вас уже началась новогодняя лихорадка и вообще как она проявляется? Ну что, побежали смотреть? Итак, первый тип – это тот человек, который очень любит украшать свою комнату или дом к Новому году. Он уже за целый месяц до самого праздника, а то может быть и раньше, поставил елку, развесил повсюду гирлянды, посмотрел все новогодние DIY видео, вот подготовился так подготовился как следует. В общем, его безумно прикалывает именно процесс подготовки к Новому году, нежели сам праздник. Второй тип – абсолютная противоположность. Украшать комнату к Новому году – это вообще не его. Он этому даже не придает какого-то особого значения. И, возможно, даже елка стоит у него еще с прошлого года. Третий тип – это тот человек, который очень сильно переживает по поводу того, а как он будет отмечать Новый год. И вот поэтому уже где-то за месяц, а то может быть и за два, начинает обзванивать всевозможные различные базы отдыха, коттеджи, обзванивать всех своих друзей, планировать, кто и поскольку должен скинуться и вообще какие продукты необходимо закупать. В общем, продумывает все от А до Я. Четвертый тип – это пофигист. И как уже можно догадаться из названия, это тот человек, которому пофиг на праздник. Он вообще никак не украшает свою комнату, не планирует времяпрепровождение. Если вдруг его куда-нибудь позовут праздновать, то он, конечно, пойдет. Если же нет, то ничего страшного, он останется дома, выпьет бокал шампанского и ляжет спать на Новый год. Все. На самом деле мы все с вами относимся к пятому типу. Это наивный человек. Он искренне верит и надеется, что в новом году его жизнь кардинально изменится. И вот уже с 1 января он начнет жизнь с чистого листа и точка. Но мы-то все знаем, что этого не происходит. Шестой тип – это тот человек, для которого самое главное – подобрать себе обалденный образ на Новый год. И он еще даже может не знать, где именно и с кем будет отмечать праздник, но вот наряд уже должен быть готов заблаговременно. Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by choir and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe. Седьмой тип – это тот человек, который пытается проникнуться новогодней атмосферой. А для этого он смотрит какие-нибудь новогодние фильмы или новогодние DIY видео на YouTube. Восьмой тип. Я не могу про него не сказать, потому что сама им являюсь. Это просто видеоблогер, для которого подготовка к Новому году равняется съемке видео на новогоднюю тематику. Все специально для вас, чтобы заряжать праздничным настроением. Ну что ж, вот и все. Я думаю, что весь этот месяц я буду снимать видео на новогоднюю тематику. Если вам нравится эта идея, то ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал, чтобы их не пропустить. Ну и, конечно же, до встречи в новых роликах. Пока-пока!